Отходите, что вы стали там? Ну вот «Альма-Матер». Это когда я учился, это начало 70-х, назывался Киевский государственный художественный институт, КГХИ, или КДХИ, Киевский державный художественный институт. А чуть позже, уже в конце 80-х, по-моему, его ребрендили, да, так и назвали Академией образотворчого мистецтва и архитектуры. Это полное какое-то название. И ну, важность этого места, топоса вот, для судеб именно искусства современного, ну, как ни удивительно, она большая. Потому что, в общем, это еще та эпоха, я имею в виду вторая половина 80-х, когда вот ну, как бы имплементация, да, вот искусства, скажем, такого официозного, традиционного, академического, как угодно там, да, ну, точно не contemporary. Но вот имплементация в это искусство, она шла как бы не таким радикальным способом, как вот можно было бы делать сегодня. То есть вообще не посещать там уроки живописи, ваяния и зодчества, не брать в руки карандаш и так далее. Главное как-то быть настроенным ментально, мыслительно, виртуально и прочее, прочее. То есть как бы функция художника, она современного, как бы, не совсем связана с ремеслом, школой как таковой. Видеоарт это существовал еще в каком-то своем автономном режиме, а компьютерного искусства, ну, оно только-только вот зарождалось, сетевое. Поэтому все равно как бы все приходили вот как бы к истокам, все равно отталкивались как бы от живописи, там, от умения как бы рисовать. И поэтому вот те художники, которые составили потом ядро вот этой новой волны украинской, и в том числе и в обитании в сквотах, вот, прежде всего сквот там на Парижской коммуне, и до этого сквот на Ленина, и нынешний это Богдана Хмельницкого, да, так что декоммунизировать. Вот. Они как бы вот, в общем, прошли это горнило. Парадокс в том, что вот я закончил в 1975 году, да, как бы наш круг художников, о котором я веду речь, он в основном выпускался вот 86-й год, первый поток, да, там Савадов, Цаголов, вот, и конец 80-х, я уже имею в виду там Голосий, там, Гнилицкий, Трубина, Ковсан, Реунов, там, Яна Быстрова, которые здесь, в общем-то, учились, да. Но это отдельная история, не все из них, в общем-то, получили еще и диплом. То есть, в общем, это как бы такая классическая, в общем-то, школа со всеми вот как бы с методичками, каким цветом писать рефлексы определенными там кадмиями там или еще что-то. То есть каким, грубо говоря, морду лица писать, как строить. И, в общем, все это вот такое очень, ну, для того искусства, нормативного искусства соцреализма очень нужное, вот эти приобретенные навыки. Но для нового искусства, ну, как бы, ну, совершенно как бы не это. Но получилось так, что пройдя вот этот курс такой основательной подготовки академической, потом можно было довольно
вольно, так сказать, оперировать этим, они, вот, создавая, уже используя его как бы для, вот, для искусства, ну, как бы нового, для новой как бы эстетики, новой поэтики, которая вот пришла вот как раз вот с этой, в эпоху постмодернизма в глобальном масштабе. А наши художники, как известно, они прилучились к этому, вот этому мировому, скажем, течению уже на его исходе. Ну, но на самом деле, потом уже, когда это вот явление, оно заявило о себе, во многом, ну, в основном это же было первые презентации такие, все равно, скажем, выход в люди, так сказать, в культурное это, в общем-то, пространство, все равно это было через Москву, потому что была еще другая страна, да, в Манеже, и все это, все как было там уместно, вот эти все эти огромные полотна, и как бы критики, в основном это московские, они как бы заговорили о том, что вот как бы вот украинский транс авангард, он как раз из-за того, что вот художники окончили вот это вот заведение, это, да, они впитали в себя вот это вот тягу вот к этой к этой огромной тематической картине, только переиначивая его, как бы, ну, деконструировав, грубо говоря, тем языком, который тогда был востребован. Да? Вот, начиная где-то с конца 60-х годов, вот это факультет монументальной живописи, ну, как еще плакат, может быть, отчасти театральный, ну, плакат, может, еще, да. Он был такой отдушиной, куда, в общем-то, стремились попасть все, поскольку там можно было, там по ним, ну, приветствовался условный язык. То есть не обязательно все надо было голову 7 раз помещать в это. Потому что или перспективу можно и было и обратно использоваться, как в иконописи, к примеру. Так что очень много... во-первых, монументальный факультет возглавляла Татьяна Ниловна Яблонская. Вот. И тут вот эта как бы связь еще такая географическая. Вот. Это Смирново-Ласточкина 20. Сейчас я не знаю, как она уже называется. Какой-то... Вознесенский спуг, да. По этой линии, да, вот был союз художников, построили уже тогда, вот, на Львовской площади. И я уже там тоже стал работать в выставочном отделе. И у меня там был кабинет. И, в общем, это было уже такое как бы место сборки, место тусовки. Еще не было никакой институциональной крыши, но уже все равно жизнь шла через Союз художников, просто через прогрессивное, так сказать, это начало этого, да, вот, там, пленеры молодежные, вот этот Седнев, все, оно же как бы... Поэтому вот это вот курсирование... Вот. И еще важный момент для этого, ну, как место еще важно, как место работы. Потому что они закончили, они как бы по старой памяти, особенно в летний период, удавалось войти. Тут же шикарные мастерские, и многие работы, ну, которые потом и в Манежах показывались, и на многих других выставках, огромные эти полотна. Вот сейчас и цикл «Обезьянки», он здесь, Савадов здесь писал, Сенченко писал здесь сакральный пейзаж Питера Брейгеля, Голосий и Гнилицкий тут вообще жили, есть даже такие фотографии, Трубина, тут огромные, это же все огромные полотна такие были, которые... Вот. И здесь вот как бы они могли это все как-то сделать, это все. После аспирантуры меня оставили работать в Рыльского, в Институте искусствознания, на Грушевского. Вот. И там я доработал, вот, какой-то там свод памятников делали, ну, в общем, такая рутина это все. А тут же вот перестройка и все прочее. И тут революционные события проходят, все эти съезды писательских, кинематографистов и до художников дошло. В общем, всех фараонов, так сказать, подвинули, понимаешь, и пришли новые люди, как бы вот была такая эйфория, все, что все это можно поменять, что это все можно
что возврата к старому не будет. Вот. И тут вот как бы я проработал где-то с 87 по 92, ну как раз вот это вот период. Потом уже была Парижская коммуна, ну как бы там и жили, и ходили, но до Парижской коммуны, а чуть раньше, до Ленина, в основном собирались здесь. В 1978 году уже въехали сюда. Вначале был союз художников на Майдане, на площади Калинина тогда. Маленький двухэтажный был этот, сейчас там, где гостиница Казацкая, вот там вот. Значит, вот. А этот быстро построили, и называли мы его там Дом семи повешенных, или Бородаевки эти, да. Это ученики Бородая делали, да, все это. Многие. Надо сказать, что довольно активная художественная жизнь была, довольно активная. И выставки за выставки, вот эти молодежные, одна, вторая, третья. Потом удалось вот это вот пробить этот выставку после Вседнего пленэр как раз. Тут шикарный концертный зал, там даже обсуждения проходили, концерты, вот первые выставки, вот тут вот все было, вот конная милиция, тут не подойти, потому что тогда этот рок-фестиваль, этот все на фоне группа «Аукцион», тут это Горкуша со своими этими орденами, там это Федоров, этот, ну, это, в общем, серьезный. Это. Был Бермудский треугольник, но это уже сами придумали, и Паскотину сами придумали название, даже лично я и придумал. Ну, я жил на Дону одно время, и там вот это вот у них Паскотина, это вот в казацких этих там все это, еще этот Шолохова донские рассказы там я почитал, вот это Паскотина, а там оно что же дикое все было. И там вот ходили все время патрули, милиция, и забирали в милицию. Потом выписывали штрафы и выгоняли из института. Это попасть в милицию было, это не дай бог. Тогда все. Ну, вначале стипендии лишат там. Вот. Да, и тут как бы на Бермудах тусовка, кофейня, он там вот на Львовской. Здесь котлован, вот. Тут там ханыги. А на углу там пирожковая. Эти костный бульон, не знаю, с каких там костей, там, говорили чуть ли не кошачьих, там, но не важно. Этот бульон 4 копейки. Да. А Ленина появилась, но она появилась в конце 89 года, потому что начиналась эпоха капитализма. И вот эти все дома, они в основном были этими коммуналками, в классическом таком. Вот. И стали их, они уже пришли в упадок такой, да, и стали их выкупать. Выкупать вот эти новые русские, новые украинцы, новые, что там. Короче, люди в малиновых пиджаках, понимаешь? Которые вот... Новые кошельки, короче. Но поскольку они тоже они их-то повыкупали, но сразу их не могли, так сказать, дать им ладу. И оно стояло как бы уже и в таком разрушенном, ну, классически приезжаешь там в Челси или где-то там по этому Сохо, да, там же ходишь, такого насмотришься там, да, хотя уже из Сохо тоже выехали все там в Челси в свое время там и так далее, и так далее. Ну, то есть это такая мировая практика вот захвата такого культурного, да, и вот этот вот дом, вот тот. Вот. А весь дом или чуть-чуть? Вот весь вот этот подъезд. Вот это вот второй этаж. Это на втором этаже там были мастерские волевой грани, там Тистал, Реонов, Вася там был, Цоголов. Вот. Но они много в Москве работали, на Фурманом они тогда жили. Или в Фурманом, как правильно, я не знаю даже.
Короче, да. А вот третий вот балкон вот этот вот красивый на третьем этаже. Вот там вот была Гнилицкого мастерская. Ну, Там, где несколько комнат. цветочки? Да. Ну, и на цветочки. На на цветочки. цветочки. Вот, там была Гнилицкого мастерская. И там же были, на этом же этаже была у Ковсана. Было у Лени Вартыванова. А он уже с Ковсана... Ленина был, да? Вот Иванов Да, с ним? да. Большие вот эти работы он там делал, да, вот. И Соломка, Соломка уже, Соломка вот на последнем этаже был. Соломка и Ковсан, и Клименко, по-моему. Походы на... Здесь вот тут вот был салон, вот здесь вот, Royal Grand Hotel, был художественный салон. И там можно было продавать. А потом здесь появилась вот это, во дворе появилась галерея. Она уже появилась в 94-м, где-то вот так. В 94-м. Вот, а здесь вот уже такие дома начинаются тут. Вот раз, два, три. На третьем этаже там жил Толик Кривола. Это все. Вот, так у Проца, да, там мастерская до сих пор, да. А вот здесь вот этого дома не было, правда. Вот, где секунда, видишь? Да. Вот, и во двор надо было заехать. Во-первых, этого здания тоже ж не было, потому что у меня мои эти сокурсницы жили вот в том доме. Мы там часто устраивали. А этого вот монстра не было, понимаешь? Вот, и здесь вот был зал Союза художников Киева, Украины. Или вначале был киевский, потом он стал Украиной. Ну, неважно. В общем, Союзовский, да. Союзовский. И вот витрины, да. Там зал, в глубине зал, туда еще. И спуск по такой винтовой лестнице, и внутри как бы такое пространство, колодец. То есть оно двухуровневое, то есть вроде как бы и маленькое, но оно очень, видишь, на толщину как бы дома. То есть его сдали как раз вот с этим домом, с этим островом. У Мамсикова во многих картинах есть целая серия дома у него, именно этот дом. А в том доме вот Петрицкий жил, да. Я помню, как на первом курсе первое занятие открывали доску Петрицкого. Вот. Коллективно ходили на это мероприятие, открытие доски. А вот это здесь какая-то ж была знаменитая, я вот не помню, то ли Гашек там остановился. Но тут наверху была мастерская этого Катарбинского. Это символизм в украинском. А? Да. Да. Вот. Ну, больше это все-таки такое чисто, что Атос, Портос и... То есть иногда мушкетеры это мушкетеры, иногда банан это банан. Как Неожиданно. Да. Так, просто я не... Вот это Ирининская, да, видишь? И вот там, вот где большое, мы там можем не пройти, поэтому углубляться не будем. Вот это где здание, там тоже стояло такое типа старое такое здание, типа как вот на Ленина, вот на Ирининской. А там вот напротив вот это вот серое такое бетонированное, это клуб КГБ. Да.
Да. Здесь были, значит, мастерские у Мамсикова, Максима, На Ирининской. на Ирининской, да. У Мамсикова, у Проценко и у Тани Галочкиной. Таня Галочкина — это супруга бывшая Савадова Арсена. Она тоже закончила тоже же нашу эту альма-матер. Так же, как на тот момент еще учились в этой альма-матери Мамсиков и Проценко Кирилл. Но они учились на графике. Ну, мы подходим, видишь, дом. Вот. Это уже как бы новодел, потому что его разрушили где-то, ну, скажем так, лет 10 назад его разрушили и построили точно по образу и подобию, который был до этого. Но он примерно вот точно в таком виде вот существовал. Тогда только более обветшалый такой был. И вот, вот мы подходим, вот балкон, откуда Ленин выступал. Я шучу, конечно. Вон, это угловой. Да. Угловой. Вот смотри, вот это вот весь вот этот отсек, угол, вот видишь, вот на втором этаже над Карпой, да? Над Карпой. Карпачко. Вот это вот ту сторону и ту сторону. 13 комнат. Это все отсек вотчина Чичкана. Вот здесь вот витальня была вот как раз. Да. А Айсу потом поселился, вот сейчас живет вот в том дворе. Ну, когда не на даче. В этом подъезде вот подъезд. Отсюда, если входить. И первый этаж вот туда вот, весь вот этот. Это была мастерская Савадова, Сенченко. Вот здесь. А на втором этаже была Исуповская мастерская. Исупов была мастерская. И одно время, потом уже в глубине, там тоже и первый, и второй этаж тоже там как бы, ну, до Чичкана. Видишь, тут как бы, как он называется, этот ложный этаж, да, или что? Там еще обитал одно время и Керестей Паша, тоже, да. Вот там он сделал с кальботом вот этих паркетчиков, инсталляцию там. Ну, он довольно долго тут был. Да, так мы тогда тоже договорились с Жеком, что мы едем сюда, в этот дом, и начали осваивать последние этажи. Уже там строили, въезжали, там думали, как где-то галерея будет, все. Даже лето и осень 94-го года вот здесь обитали больше. А потом что-то его тоже уже как бы ясно было, что его будут сносить, строить по новой и так далее, и так далее. Вот. И поэтому и оттуда мы все съехались, и уже каждый часть, это Чичкан переехал на этот с Гнилицким и Вася Цеголовым, еще кто-то там был, я не помню, то ли Соломка, кажется, да, и Соломка, и Мамсиков, они переехали на Большую Житомирскую, возле банка Украина там. Ну, потому что там на Большую Житомирскую чуть позже возник сквот такой уже большой там. Так. Ну, в принципе, вот это вот, если все соединить этими нитями какими-то, да, то это и получится как раз такой конгломерат, как Парижская коммуна, то есть. Потому что уже на тот момент она называлась Михайловская, но в советские долгие годы она называлась улица Парижская коммуна. Тут все, там Парижская коммуна, Челюскинцев, это вот Постышева мы прошли, Малая Житомирская. Вот этот. Идем, подходим к этому. Вот, а потом их переименовали, вот это же тоже первая волна такая, назвали якобы по старинке, Михайловская, но мы уже почему-то все ее называли там
парком Парижская коммуна, в лето 90-го года. Я имею в виду аббревиатура. Ну сразу, да, вот именно в разговорном, да, в разговорном появилось это. Ну тут пельменная была еще в студенческие годы, эти пельмени можно было тоже с этим каким-нибудь пойлом таким. А потом вот это паб сделали, вот этот паб. Здесь был Сапсан магазин с оружием. Здесь телефонная будка стояла, потому что еще коммуникаций никаких не было. Ну, вот, а вот это вот, в принципе, да, вот вход отсюда, вот этот подъезд, да, и вот эти все, это вот весь второй этаж, и потом вот этот пятый, последний. Да, но по мере того, как бы, то сюда, по-моему, и Чичкан, и сюда Щупальца, этот, и Исупов тут был, и Клименко потом тут, ну, Клименко все время был, но он был и на пятом, потом и на четвертом у него возникла какая-то это. То уже вот туда достроили, по-моему, вверх, когда начали строить пентхаусы тут. Вот, то есть мы въехали опять тоже на месяц, с надеждой там месяц или сколько-то побудем. Но получилось до лета 94-го года. Вот, причем символически сделали этот забор в украинском доме, да, оранжевый вот этот. А здесь его вот это все уже тоже обнесли, тут тоже был такой как бы забор, только зеленый. И вот, в общем, оно как бы чисто даже так концептуально, оно как-то так совпало хронологически. Тут, ну, это как бы основная локация, да. А окна скажем. куда выходили? И сюда, вот часть, до чертова же у Васи Цаголова была одна из мастерских, потому что это, но надо понимать, что тут у всех было, вот у Гнилицка там 4, 5, 6 комнат, я не помню, с высокими потолками. И так, по мере того, как выселялись люди, там фирма какая-то, я же говорю, была, да, фирма была, потом она выяснилась. И туда тоже внедрялись, так там больше и больше было уже как бы места и возможностей все это делать. Да. Вот. Так же, как и вот у Савадова вот мастерская, там как бы сносили какие-то не несущие стены, увеличили это, и там проводили дискотеки мы. В начале 90-х, 93-й, просто мода пошла на вот это вот рейв-пати с музыкой, со всеми делами. А тут как бы основные как бы тусовщики были тоже это, ну они тогда не айтишники назывались, а вот как бы компьютерное какое-то первое вот это вот братство, да, появлялось, и они почему-то вот тянулись к художникам, и музыканты, там Иванов Даун, ну еще много групп. Групп это вот Клименко может рассказать, он любит это все дело. Вот это на 5-м этаже. Да, отсюда лучше видно. Вот смотри, вот 5-й этаж, окно, это вот Гнилицкого, где-то есть вот в этом постанестезии, он с зонтиком смотрит, выглядывает. А вот это вот пристроили лоджии какие-то, их не было. А вот этот отсек рядом, ну, на 5-м этаже, там это мое обиталище было. А 2-й этаж, это Лера, Трубина, Голосий, Ковсан, да, вот. А с той стороны, там, значит, это Клименко. Ну, если можем, пойдем посмотрим, покажу, где Клименко. Комната вот на 2-м этаже была вот над проходом, над аркой. Вот я помню, что там это спальня была у Лерки. Открытые были лоджии. Вот на 5-м этаже, вот это большое, как раз мастерская Клименко, Голосия. И потом уже большая, тоже там был Валик Попов, он потом уехал в Америку. И туда тоже там была такая общая там студия. Нелицкий снимал там свою эту «Спящую царевну в стеклянном гробу». Там, где «Спящую красавицу», где Дуся там 25 минут. Он читает поэму, а она манипулирует
лежа в гробу, производит это. Ну, этого понятно. Тут это было какое-то такое хибарка какая-то, вот такого рода. Ну, видишь, ее А сейчас... здесь ничего такого не было. Не, оно было вот в таком виде все. Вот. Но, то есть это как бы такой импровизационный центр современного искусства получился по факту. Вот, потому что тут же со временем, почему меньше тут удавалось уже что-то производить, потому что пошли вот эти вот всякие, сказать, институциональные издержки, да, там интерес такой, появились. Все, кто не приезжал, там, или кураторы, или коллекционеры, или из музеев, там, вплоть там, до Третьяковки, или там того же МакАлистера из этого лондонского центра современного искусства. Вот. И они все время, ну, как бы тут постоянно был тоже вот такой вот, такая циркуляция, приходилось все время как-то чуть ли рассказы, показы делать экскурсии какие-то, импровизированные даже какие-то выставочки и прочее, прочее, прочее. Ну, вот, а потом уже, когда делали большие выставки типа Штиля, Парижской коммуны, понятно, что Разгуляева, в общем, тут оно все это было, да. Вот, на Штиль было где-то 53-литровых какого-то шмурдяка молдавского, который еле-еле нашли там на хуторе Дашавском, где мастерские на Дашавском, так называли, в шутку. И, в общем, пришлось это все тоже как бы... Ну, вот такие были ж времена. Вместо денег какие-то купоны, с художниками тоже расплачивались бартером, вот, телевизоры, какие-то холодильники, но это все как бы прирастало, так сказать, в быт, и его, ну, делало более комфортным, потому что это огромная кухня там была, где там, вот, Гнилицкий привез уже телевизоры, Хитачи или Тошиба, я не помню, часть из Мюнхена, часть из Москвы, с этих арт-ярмарок, которые были в этом манеже Артмиф, расплачивались пока еще так вот. Вот. Так что оно очень было колорийно, допустим, колоритно, вернее, и калорийно, потому что Вася Цыголов, допустим, на вырученные вот эти как бы деньги, он любил купить этот Марс или Сникерс, и вся кухня там тоже была в наклейках этого такого, спонтанный такой Уорхол получался, потому что это, ну, в общем, или Голоси, когда уже начался такой рыночный к нему интерес, галеристы его стали вот покупать и все прочее, а денег же как бы не было, так он этими брикетами купонов он приносил буквально вот просто мешки, вот такие купоны, вот, ну и вот так вот раздавали эти купоны, чтобы можно было обменять на колбасу и сыр, потому что тогда одно время только это и было в магазинах. Но потом быстро вот это, когда появились все эти ларьки, капитализация и прочее, вот первое, дикий капитализм, уже это все заполнилось этим палевом, этим всеми, спиртом Рояль, каким-то, водка Распутин. И вот это здесь это все надо было менять валюту. И все время кидалы тут стояли, все время тебя обдуривали. Вот. Ну, уже в это время были такие выставки в музее, вот выставка 20 века живопись. Прямо отсюда приносили эти большие работы через... Вот. Потом же тут же делали эту акцию Гнилицкий с гробом. Это то, что вот участвовало в видео у него «Спящая царевна, красавица». Так что такое. А постоянно, начиная где-то с 92-го, приходили, зудели все эти новые хозяева, что тут вот приезжайте, завтра начнем строить. Ну, все так, время шло, мы продолжали тут находиться. Вот. Но уже к лету 94-го года уже...
Ну, конечно, все равно работа как бы перманентно кипела, но перемежалась вот с такого уже рода сугубо такой тусовочной. В общем, все художники там, которые приезжали, они здесь или ночевали из-за рубежа, так сказать, Украины, они все тут останавливались, тусовались и прочее, прочее, прочее. То есть такая была уже бурная, кипучая вот эта деятельность.